Сделаем презентацию, которая вдохновит аудиторию. Да ладно. Открой PowerPoint, добавь нужное изображение и растяни его на весь слайд. Скопируй и наложи вторую копию поверх. Во вкладке «Вставка» выбери надпись, выровняй по центру и напечатай текст. Сначала выдели картинку, затем текст. Перейди в формат фигуры, нажми «Группировать», «Пересечение». Теперь открой формат рисунка, выбери художественные эффекты и добавь размытие, увеличив радиус в настройках. Найди в интернете подходящую 3D-модель и скачай ее в нужном формате, как показано на видео. Через «Вставка» добавь эту модель и размести ее на слайде. Скопируй слайд, на первом увеличь фон, подними надпись наверх. Модель опусти и измени ее положение. Я сегодня на плаву, я сегодня в тапе, и самое главное, что у меня нет желания остановиться. Ну и наконец, добавь переход трансформации. Шаблоны презентации в Telegram.